Доброе утро, Васенька. Доброе утро, мой холёсый котик. Холёсый-пихолёсый. Иди по глазу. Иди по глазу. Я буду глядеть Васеньку. Сладкого котика. Иди гладить буду. Смотрите, я захожу домой, и вот эта вот дверь в ванную комнату, ванная, туалет, открыта. Я никогда не оставляю дверь открытой, дома никого не было. Вот как вот эта вот наглая рыжая морда днем открывает вот эту дверь. Я стала замечать, я вот как приду, Вася, вот он сейчас вышел, он спал, это он встретил меня, лежит. Но как он открывает дверь, я вот никак не могу понять. Хоть камеру покупай. Да, Васенька, чтобы за тобой следить. Процентных платежей, и то он может ее там присоединить к тем платежам, которые на полгода, по сути, все переносятся. А вот плюс очень много обращений идет все-таки по ипотеке, тоже люди пошли за реструктуризацией. Вася, лапки мои, чисто очень. Красиво очень умывается. Чистый. Вася очень чистый кот, печистый. Ты иди посмотри, что они творят. Ну, иди, глянь. Один уже быстрее смотался, конечно. Рыжий, который. Иди, заходи, посмотри. Опс. Ой, да, тише. Иди сюда. Вася, это тут. Сюда, кто-нибудь. Вас зачем всех завели, если вас никого не погладить? Иди сюда, писятки кот. Васенька. Иди сюда. Иди сладкий. Игруля. Иглюля. Ну и как это называется? Василий. Васюша. Ты зачем туда залез? За телевизор-то? Вась, тебя на месте преступления застали, что ли? М? Чего ты там делаешь? Ты сова, что ли, так головой делаешь? Ты что ли сова у меня? Ты же кот. Ты же кот. Васенька. Васюша. Спит, клубочком свернулся. Холёсый котик. Красивый, пикасивый. Маленький домики в своем. Спит. Чё, вылез посмотреть, что за движуха, Вась? Вася такой деловой в доме, а Тиша вокруг ходит, смотрит. Что с тобой, Васюша? Что с тобой, Васенька?
которые пахнут как бы, ну, мной, можно так. Ну, у каждого как бы человека есть, как можно сказать, свой запах, и он часто вот так вот трется. Батюшки, тише-то. Тише. Вася, какой ты красивый. Увидел себя в зеркало, стоит, смотрит внимательно. Смотри, что, себя увидел. Удивился. Что за красивый кот такой стоит? Ой, Вася, какой красивый кот. Обленился, уже не хочет прыгать. Ой, лялечка разыгралась с котенком. Ну это вообще уже, конечно. Тишуня. Нашел место себе. Ну и кот. Что хотят, то и творят. Один в шкафу спит, второй на зеркало залез, с собой налюбоваться не может. Вася, Васюша, Васенька. Любуйся на Василия. Доброе утро, Лиз. Ты посмотри, где Тиша. Какое Загляни утро, день уже. в гардероб.